Привет, друзья! Ставьте лайк, пишите свой комментарий под видео и обязательно жмите на колокольчик, чтобы не пропустить новые видео. Также подпишитесь на наш телеграм-канал «Новости крипты» и Твиттер. Регистрируйтесь и торгуйте по нашим ссылкам в описании на биржах для того, чтобы мы для вас стали лучше. Владелец Tesla и SpaceX, миллиардер Илон Маск, который в последние месяцы не принимал участия в обсуждениях криптосообщества, возобновил свою поддержку, основанной на мемах криптовалюты Dogecoin. Цена Dogecoin резко выросла в этом году, поднявшись почти на 10 тысяч процентов с октября 2020 года и продвигая мемкоин в десятку лучших криптовалют, чему способствовали периодические комментарии Маска в Твиттере. Для сравнения, цена биткоина за последние 12 месяцев выросла на 400%. Причем большая часть ее роста пришлась на то, что Маск сообщил, что в начале года Tesla купила биткоинов на сумму $1,5 миллиарда, сообщает Blockchain24. Отвечая Билли Маркусу, одному из соавторов ироничного соперника биткоинов, на этот раз Маск согласился с тем, что майнеры Dogecoin, которые защищают сеть в обмен на только что отчеканенные монеты, должны поддерживать свое программное обеспечение в актуальном состоянии. Что необходимо, так это обновить пулы для майнинга, написал Маркус, который ранее отказался от участия в проекте Dogecoin. Маск ответил смайликом с поднятым вверх большим пальцем. Запускайте узел, если хотите, или нет. Если вы хотите внести свой вклад в помощь сети, вам нужно будет посвятить себя запуску полного надежного узла, использованию значительной полосы пропускания и поддержанию его в актуальном состоянии, написал Маркус. Но для успеха 1.14.4 необходимо обновить существующее ПО узлов. В августе была выпущена последняя версия Dogecoin, предназначенная для подготовки сети к более низким рекомендуемым комиссиям. Маск ранее призывал работающие сетевые узлы обновить свое программное обеспечение, чтобы снизить комиссию за транзакции Dogecoin. Очевидно, как часть его плана побить биткоин. Крайне важно, чтобы сборы Доги упали, чтобы сделать такие вещи, как покупка билетов в кино, жизнеспособными, сказал Маск в прошлом месяце. Работает с разработчиками Dogecoin над повышением эффективности системных транзакций, сообщил в мае Маск. В последнее время цена Dogecoin, на которую ранее могли легко повлиять комментарии Маска, не сильно зависела от того, что твитит миллионер о Доге. Цена Dogecoin достигала пика в мае перед появлением Маска в американском комедийном шоу Saturday Night Live и с тех пор потеряла около 70% своей стоимости. Цены на другие, более мелкие криптовалюты благодаря Маску также сильно колебались. На прошлой неделе Маск поделился фотографией своей собаки породы Shiba Inu, что помогло поднять цену криптовалюты Shiba Inu, полученной из Dogecoin, почти на 500%. С тех пор монета потеряла часть прибыли, но остается намного выше, чем в начале месяца. Также цена биткоина продолжала расти, превысив $58 тысяч за биткоин впервые после крушения криптовалют в мае из-за китайских репрессий. Напомним, Китай, давно запретивший криптовалюту в стране, перешел в наступление на последние лазейки, оставлявшие китайцам возможность торговать биткоином на зарубежных площадках. Власти пригрозили найти и обезвредить все приложения, биржи, компании и людей, которые помогают жителям страны обходить официальные запреты. После нескольких безуспешных попыток ограничить обращение и майнинг биткоина, коммунистические власти Китая в мае 2021 года фактически запретили операции с криптовалютами в стране. На этот раз они выпустили последнее предупреждение: решительно пресекать популяризацию виртуальной валюты, жестко подавлять незаконную финансовую активность и преступность, защищать собственность граждан и всеми силами поддерживать экономический и финансовый порядок и социальную стабильность, объяснил цель нововведений Народный банк Китая. Компартия считает децентрализованные средства электронных платежей угрозой национальной безопасности и средством отмывания денег. Единственной криптовалютой в стране должен стать цифровой юань, запуск которого планируется к зимней Олимпиаде 2022 года. Операции с ним будут прозрачны для властей, в отличие от расчетов коинами, передает BBC News. На этом я с вами прощаюсь. Подписывайтесь на наш канал, жмите на колокольчик, а также обязательно пишите свой комментарий под видео.